выпускаем больших рыб. Маточное поголовье обратно в большой водоем к его сородичам. Поди. Угу. Держи. Давай. Все хорошо. Вот это вот с павлиним хвостом. Стой. Ух ты, красавица. Куда? Угу. Вот красавица с русалкой. Давай. Куда? Это, как сказать, крестьянин. Дворняшка, дворняшка. Тоже дворняшка, но белая. Какой толстенький. Толстенький, с икрой. Дворняшка. Белая дворняшка. А вот русалка. А это чуть-чуть русалка, да. Ой. Ой, брызгаться. Дворняшка. Смотри, с белым пятнышком. Ну, зато и с другой стороны. Помеченная, да. Благородным пятном. Дворняшка без благородных пятен. Все, ходи, ходи. Ух ты, какой он хороший. Да, приятный. Прелесть какая. Хорошо видно будет. А? Хорошо будет видно. Да. Какой яркий. Да, на ладони. Давай, на ладони прям, в ладони. Не на ладони, да. Ходи. Во-во-во! Павлин, павлин! Красавец, красавец, кидай, кидай, кидай. Вот. Угу. Смотри, сосуды прям на хвосте видно. Видишь, вот. Вот, под пальцем у меня. А, да, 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 да. Видишь? Да. Сеточка сосудистая. Смотри. Ух, какой кабанчик. Угу. Смотри, ну, как самка, тарелка. Самка. Смотри, ведерко. Ой, какой хорошенький. Смотри, тоже сосудистая сетка на хвосте. Вот. Да. Ага. Ой. Посмотри, как он плывет. Посмотри, какой хвост. Не выпускай, что. Как юбка. Ой, какая прелесть. Почему не все такие с хвостом? Стой. Ну ладно, стой. Угу. Дворняшка. Давай. Плотва. Смотри, цвет какой красивый. Кидай, кидай, они долго не могут. Все, большие кончились. Все, пойдем, маленькие. И этих всех вливай. Вливай, вливай, вливай. Ну, вот сейчас тут рассортируем побыстрее. Не перепутать только. Красных сюда. Этих сюда.
Вот кто хлопал крыльями. Ставь сюда пока. Снимай сюда. Ну, так она сюда снимает. А, так это рыба для черепах? Да. Вот это рыба. Там еще много откачивать? Да, откачано почти все. Там ил, я говорю, там ил. То есть ты больше вылавливать рыбы не будешь? Буду. Выключай. Сквозь ил? Растут. Видите, пусть растут.
Едой черепахи на зиму обеспечены. Даже если их всю зиму не кормить, им может достаточно быть этих рыбешек. Более рыбешки будут подращиваться.